Сегодня у нас радостный день. Мы сейчас с Васьком немножко оторвались и вышли на дорогу. Это уже признаки цивилизации. Блин, прям круто. Устали по болотам этим ходить. Вот, так что сейчас идем до базы оленеводов, где нас должны завтра утром забрать. Может быть, получится домик снять. Вот, короче, мы первые.